Петербург снова испытывает нас на прочность. Халява кончилась, лето тоже. Началось холодное, совершенно промозглое время года. Кажется, в нем можно выживать, но мне чего-то резко захотелось в Италию. Хотя по моему опыту там не лучше. И плюсом накидываются еще трудности с отоплением. Ты греться выходишь на улицу. Ты греешься точно не дома. Это невыносимо трудно понять русскому человеку, но это суровая правда жизни. В общем, я наслаждаюсь теплым Санкт-Петербургом, кутаясь в пальто и дутик из Пезара. Вокруг потрясающая панорама великолепного Санкт-Петербурга. Я только-только отошел от одного проекта и нужно залезать уже по уши в другой. В общем, жизнь прекрасна и удивительна. Лайк, подписка. Меня зовут Эдуард Кичигин.